Сейчас мне всего лишь годик, и я приболел немного. По комнате мама ходит и просит о чем-то Бога. Я вижу, как плачет мама. Ее так легко обидеть. Я буду здоровым самым, чтобы слез ее не видеть. 10, подрался в школе. Синяк, в дневнике не очень. Но я маме-то съязвил фривольно. Я ведь пацан, а не дочка. И вижу, как плачет мама. Волнуюсь опять за сына. Я буду достойным самым. Я должен расти мужчиной. Я повзрослел, мне 15. Гулять не пускают снова. Ну а мне-то пора влюбляться. Но мама со мной сурова. Я вижу, как плачет мама, увидев мой блог в инете. Я буду достойным самым, чтобы слез не видеть эти. Мне 20. Женюсь, ребята. Невеста с татуировкой. Ну, мам, не суди предвзято. Ей тоже уже неловко. Я вижу, как плачет мама, обняв невестку как дочку. И шепчет: будь для него самый-самый. Роди для него сыночка. Мне 40. Семья, дети. А в сердце надежда тлеет. И солнце так тускло светит. Ведь мама моя болеет. Я плачу, и шепчет мама, увидев слезу мужскую: я буду здоровый самый. Ведь вами, сынок, дышу я.